Привет. Вот купили печку. Будем устанавливать ее. Здесь вы видели место, приготовленное под нее. Я вот выложу кафель. Стены зашил ГВО. Сделан так вот. Здесь купили трубу, шифр и адаптер. Там еще плюс трубу идет утепленная сэндвич и, соответственно, козырек. Вот так пока привезли, поставили. Вот сделал, вырезал дыру, сделал вот каркас под потолок. Будет потолок сделан из оцинковки. Здесь у нас печка тоже. Здесь вот видите, сделан своеобразный разбор, ну, чтобы засыпать керамзит. Там внутри, видите, оцинковка. Там немножко даже на этот. Засыпется керамзит. Труба встанет, засыпем керамзит, чтобы не грелся стены, не грелись, дерево не грелось. Вот так. Здесь закончим. Здесь у нас будет отражатель с оцинковки сделан. Здесь мы сделаем из терракота стенки. Ну, видите. Вот подготовил стены. Зажил УСБ, ГВО, вырезал дырку под этот, зашил вот эту часть нашу. Сейчас начнем приступить. Видите, сверху уже выложил терракот. Там, чтобы не подлезть. Сейчас начинаю выкладывать терракот на стены. Вот надо вырезать дырку в профнастиле под трубу. Я высверлил саморез, чтобы видеть, где мне дырку делать. Сейчас покажу, как я сделаю. Вот вырезал проем. Сейчас выгну концы, чтобы у нас они были. Можно было вставить дырочку, делаем чуть меньше самой дыры и выгибаем вот так края, чтобы у нас все это стало. Сейчас поставлю трубу, посмотрим, что будет дальше. Вот мы поставили трубу. Осталось засыпать керамзит. Вот здесь не видно. И вокруг трубы у меня пространство. С этой стороны тень падает. Сюда ставим керамзит. В принципе, керамзит не обязательно. Главное, чтобы не горючий материал, типа не проводящий тепло. Там есть минваты какие-то. Вот, все, ладно. Я зачеканил вокруг трубы, все, обошел керамзита. Вот с помощью такой штуки я распределил это все более-менее равномерно. Сейчас опускаем этот колпак. Вот, посажу на битум ее. Вот, посадил этот манжет на трубу, залил. Вот здесь я полностью залью это все. Таким вот у меня есть клей, ну, битум, грубо говоря. Я беру это, у меня здесь такой. Наливаем сюда. Крыша у меня маленький уклон имеет, так что будет у нас с небольшим уклоном. Сейчас солью. Так, наливаем прямо сюда, чтобы потом у нас вода не стояла здесь и не подтекала в этот бортики. А у меня дальше немножко текет. Ну, тут хорошо. Вот так-то, чтобы у нас здесь ничего не стояло. Хватило. Еще останется. Это хорошо. Так, блин, ой, керамзит. Здесь тоже проматываем. Также у меня, чтобы клей проклеить все, где было никаких стыков. Что-то я думал, он будет гуще.
Нагрел хорошо. Ну вот. Сейчас пока сюда будет. Вот что у нас получилось. Если залил битум, чтобы у нас он был в уровень с грунтом. То есть, чтобы у нас вода здесь не стояла. Вода будет уходить. Немножко перелил. Вот у нас такой пончик получился. Пролилась. Ну, главное, чтобы у нас здесь не было воды. Хуже этого не будет. Ставил вот все. Зонтик. Посмотрим, что будет как топиться. Вот у нас получилось такое. Труба, отражатель. Здесь сделан у нас порожек. Сделан площадка. Под этот выложен кафель. Обложен терракот. Здесь у нас из оцинковки сделан экран отражающий. Потому что греется не только возле трубы, но и греется весь этот пространство над печкой. Вложен терракот. Терракот вложен перед, с боков, за печкой. Также он сверху вложен. И, соответственно, сам этот вложен. Вот так вот. Все.